Я продолжаю проповедь, которую я начал в четверг. Сосуды славы. Исайя 51 глава, с 1 по 3 стихи. Послушайте меня, стремящиеся к правде, ищущие Господа, послушайте меня. Взгляните на скалу, из которой вы иссечены, и в глубину рва, из которого вы извлечены. Посмотрите на Авраама, отца вашего, и на Сару, родившую вас. Ибо я призвал его одного, и благословил его, и размножил его. Так Господь утешит Сион. Именно так же Господь утешит все развалины его и сделает пустыню его, как рай, и степь его, как сад Господа. Радость и веселье будет в нем, славословие и песнопение. К Римлянам 9 глава 22-23 стихи написано, что вместе того, чтобы нас Бог поставил сосуд гнева, на которого он излил гнев свой за наши грехи. Перед Богом мы заслуживаем только гнев Божий, потому что мы грешны. За грех должно быть наказание. За грех, за неправильные поступки должна быть Божья справедливость. Но вместо того, чтобы поставить нас сосудами гнева, Бог решил помиловать нас. Он говорит: нет, я не хочу судить их. Я не хочу изливать мой гнев на них. Если они придут и примут Иисуса, и будут жить по слову, я наоборот, вместо сосуда гнева, превращу их в сосуды славы. Алло, Бог никого не призывает случайно. Никто не попадает в церковь просто так. Бог разыскивал вас. Вы не случайно ходите в церковь. Вы не случайно получили спасение. Бог, это Бог всемогущий, решил извлечь вас из числа тех людей, которые определены на гнев и на разрушение, и на ад, вечное мучение. Бог вместо того решил прострить руку милости к вам. Бог помиловал вас, и Он спас вас. И ваше избрание, друзья, не просто, чтобы вы попали в рай, когда вы умрете. Рай, когда мы умрем, это хорошо. Но это потом, никому не, это ладно, это очевидно. Но Иисус сказал: я покинул рай, пришел на землю, чтобы дать вам жизнь, и жизнь с избытком. Если бы только Бог хочет, чтобы мы попали в рай только на небо, Иисус бы не сказал: я же пришел, чтобы принести вам жизнь. Я пришел оттуда, принес с собой жизнь оттуда, чтобы дать вам здесь на земле. Да, когда вы умрете, вы продолжите там. Тогда вы придете туда. Но до того, как вы придете туда к нам, я пришел. И слушайте, всякий раз, когда Иисус приходит в жизнь любого человека, то Он пришел, чтобы дать вам жизнь. И не просто еле-еле жизнь. Он пришел, чтобы дать вам жизнь с избытком. Это Евангелие от Иоанна, 10 глава, 10 стих. Он говорит: дьявол приходит, чтобы украсть, убить и погубить. Но всякий раз, когда я прихожу в твою жизнь, всякий раз, когда я прихожу в твой дом, мое намерение одно, моя цель одна: сделать твоя жизнь не просто шикарная, не просто классная, но сделать тебя, чтобы ты наслаждался жизнью, и чтобы эта жизнь была еще с избытком, чтобы ты имел столько изобилий, что ты сможешь другим дарить жизнь. Вот почему мы имеем эту систему. Чтобы дарить другим жизнь. Чтобы дарить другим жизнь. Но пока ты не будешь иметь самом жизнь, ты не сможешь кому-то дать. Поэтому Бог благословляет нас, чтобы мы могли благословить других. И тут, то есть наше призвание
Если мы уже призваны, мы были призваны по одной причине. Потому что Бог решил определить нас на славу. Он уже прославит нас на земле, чтобы мы затем могли Его прославлять. Он уже прославит нас на земле, Он уже улучшит нас, чтобы мы могли воздавать Ему славу. Мы определены на славе. Мы определены на прославление. Мы прославимся на земле. Вот почему Бог вас избрал. Поэтому не важна ваша биография, не важно, какие вы были неудачниками в миру. Измените всю эту менталитет сейчас. Сейчас вы уже попали в общество успешных людей. Вы попали в церковь живого Бога, в церковь Агнца. Написано, на Сионе будет спасение. Это есть торжествующее собрание. У вас уже не может остаться печали. У вас не может остаться больше печати огорчения. У вас уже не может остаться больше расстройства или депрессии. Потому что вы попали на Сион, торжествующему собранию Агнца. Здесь это место, где Бог дарует радость вместо уныния, где Он дает веселье вместо плачи. Здесь все меняется. И ваша судьба тоже. Какие бы вы ни были неудачными, какие бы вы ни были обреченными в миру, все это меняется. Бог привел вас сюда, в церковь, к себе, к Иисусу, чтобы определить вас в славе. Слава ждет вас в этом мире. Возвещение ждет тебя в этом мире. О, рост во все направления, красота жизни, изобилие, мир, гармония и покой ждет вас в этом мире. В этом Царстве Божьем здесь нету ничего иначего. Царство Божье — это праведность, это мир, это радость во Святом Духе. К Римлянам, 14 глава, 17 стих. Царство Божье — только то, что есть там, это мир. Все то, что есть там, это праведность. Все, что есть там, это изобилие, это радость. Так что это ваша участь. Если вы уже пришли, я не говорю о тех людях, которые говорят, что они пришли в церковь и еще имеют любовниц на улице, или любовников за стороны. Мы не говорим о таких людях, они еще не пришли. Они еще будут долго идти. Мы не говорим о тех, которые говорят, мы ходим в церковь, и они курят, они воруют, они обманывают других. Мы не говорим о тех людях. Мы говорим о тех, которые уже пришли к Богу по-настоящему. Люди, которые уже поставили Бога своим приоритетом. Люди, которые уже сказали, что мы посвящаем себе Царству Божьему. Так что вы понимаете, вы исследуете себя. Если вы уже приняли решение, вы уже готовы для возвещения, тогда порвите с грехом, порвите с дьяволом, порвите с миром, начните жить, как Бог говорит. Тогда Он начнет повышать вас. Все свидетельства, которые мы слышали, к этому относятся, к этому имеют отношение, что они пришли к Богу по-настоящему. И Бог говорит нам, Бог хотел нам доказать, что Он призвал нас для возвещения. Бог хотел доказать нам, что Он призвал нас не случайно из мира. Что если Он уже нас нашел, если Он уже нас привел, что Он действительно определяет для нас слава. Из-за этого, что Он сделал? Он говорит, посмотрите пример. Мы есть дети Авраама. Вы знаете это, да? По вере в Иисуса Христа. Мы с вами все дети Авраама. И благодаря это значит, что то, что Бог сделал с Авраамом, Он будет делать с нами. Поэтому Исайя, 51 глава, которую мы читали, говорит, почему вы не можете верить, что я определяю вас для славы? Почему вы сомневаетесь в этом? Вообще не надо думать иначе, потому что только так она будет. Ибо послушайте меня, 1 стих, 51 глава Исайя. Послушайте меня, стремящиеся к правде. Видите, это все, о чем мы говорим, относится только к тем людям, которые стремятся к чему? Так что вы должны быть не просто посвящены Богу, вы должны быть радикалами царства. Вы должны настолько посвятить себе Божьей правде, что у вас нет других приоритетов в жизни.
On was первый приоритет. Вот к этим людям, стремящимся к правде, тем людям, которые ищут Божью правду, Царство Божие, ищущие Господа. Взгляните на скалу. Бог говорит таким людям, ищущие правды, ищущие Господа. Взгляните на скалу, из которой вы сочинены. И в глубину рва, из которого вы извлечены. Посмотрите на Авраама. Вот эта глубина, откуда мы извлечены. Это есть скала, вот откуда мы извлечены. Авраам, он есть отец всех верующих. Он есть отец веры. Авраам, он есть тот, через который мы получили избрание. Он есть наш патриарх веры. Авраам есть та гора, та скала, из которой мы извлечены. И Бог говорит, что вот это пример. Я поставил Авраама, чтобы он был как пример для вас. То, что я сделал для него, я намерен делать для всех, кто пришел ко мне. Посмотрите на Авраама, отца вашего, и на Сару, родившую вас, ибо я призвал его одного. Он был один, он был никто, он ничего не имел. Но Бог из него сделал гигантом и патриархом. И благословил его. Он говорит, он был одного. Он был никто, но я его благословил. И размножил его. Слушайте, если Бог уже вас призвал, и вы посвящены к нему, чтобы искать его правды, и искать его лицо, и познать его, и вы влаживаете себя в этом. Вы влаживаете свою жизнь в познание Господа. Бог говорит, то, что я сделал с Авраамом, я благословил его. Таким же образом я сделал для вас. Если я уже вас призвал, я благословлю вас. 3 вещи, 3 цепочки. Я призвал его, благословил его и размножил его. Вот то, что ждет вас. Напишите, цепочка. Призвал, тире, или как арроw, как называется, стрелка, призвал, стрелка, благословил, стрелка, и размножил. Вот то, что Бог планирует делать для всякого, кого Он нашел и призвал к покаянию. Не просто призвал и остановился на это, что сидите в церковь и слушая проповедь и просто деградироваться. Нет! Он призвал для благословения. Если у тебя фирма сегодня, которая еле-еле выживает, как только что ты попал в церковь, Бог начинает тебе открывать истины. Как нужно жить и повышаться, и возвышаться. Начни жить по слову, начни жить и поступать по этим истинам Божьим, и возвышение придет к тебе. Начни жить по этим светам, которые Бог тебе дает, и ты будешь процветать. Не автоматом это происходит, но это происходит потому, как мы слушаем Слово, и как мы поступаем по Слову. Потому что многие люди слушают меня, что я сказал, что вы обречены на успех, если вы уже попали сюда. И они берут это слово, только один успех, и ходят. Ну, я обречен на успех, и сами курят, сами пьют, сами гуляют, сами... Ты обречен не в успех, на успех, а в ад ты обречен. Потому что то, что я говорю, я имею в виду, что есть вы обречены на успех, потому что вы попали сюда, чтобы слушать Богу, слушаться. Вы обречены только на успех, только когда вы будете исполнителями слова, конечно. Почему тогда мы проповедуем? Можно было просто сидеть и смотреть на друг друга здесь. Нет, Бог дает нам слово, чтобы слово могло изменить нас. Чтобы слово могло изменить нашу судьбу, чтобы слово могло изменить наши поступки, наши взгляды на жизнь, наши отношения к жизни, наши реакции на жизнь и наши поступки. Поэтому, когда у нас будут уже измененные взгляды, измененные поступки, измененные отношения к жизни, тогда это отношение соответственно истине привлекает нам Божье благословение и успех, о котором мы говорим. Поэтому давайте посмотрим на Авраама. Как у него это получилось.
Bog prizval его, и нас Бог призвал. Мы находимся на одной лестнице с Авраамом сейчас. Он был призван, и я призван. Что сделал Авраам? Что он получил все Божье благословение. Давайте будем посмотреть, потому что он наш отец, мы должны его подражать. Первое, 3 урока из жизни Авраама. Первый урок. Всем нам нужно научиться эти уроки и жить соответственно. Первый урок из жизни Авраама. Авраам был послушным Богу. Бытие, согласно Бытие 12 глава. Бытие 12. Бытие 12 глава. С 1 по 4 стихи. Давайте посмотрим, каким образом он послушен Богу был. Он во всем был послушен Богу. Hello. Если ты призван Богом, помните, он призвал вас, чтобы благословил вас. И он не остановится на этом. Он призвал вас не просто, чтобы благословил вас, но он призвал вас, чтобы не просто, чтобы благословил, но и чтобы и размножал вас. Вы призваны для благословения, для размножения. Так? Однако, прежде чем Авраам получил и благословение, и умножение, он был послушен Богу. Напишите, то, чтобы я мог наследовать свое благословение и свое наследство во Христе, я должен быть послушен, как Авраам. Первое его направление, давайте посмотрим, как Авраам был послушен, с 1 стиха. И сказал Господь Аврааму: пойди из земли твоей, и родства твоего, и из дома отца твоего в землю, которую я укажу тебе. Бог берет Авраама и говорит: покинь твою страну, оставь все твое богатство, оставь все твое имение, и иди туда куда-то я тебе укажу. Авраам не знает, куда идти, он не знает, какую страну. Вы знаете, как нам всем нелегко измениться. Изменить привычную остановку, изменить, тем более, когда тебе неизвестно, куда ехать. Если бы Бог тебе сказал: уезжай отсюда в Америку, ты бы вдохнулся. А так Бог не сказал, то ли в Африку, то ли в Сахару, то ли в Китай. Он тебе не говорил, куда едет. Он просто сказал: соберись и едь. Это то, что Бог сказал Аврааму. Оставь родство твоего и дом отца твоего, землю твою, и иди в землю, которую я укажу тебе. 2 стих. И я произведу от тебя великий народ, и благословлю тебя, и возвеличу имя твое, и будешь ты благословение. Это то же самое, как мы. Бог тебе говорит: оставь твой прежний образ жизни. Оставь грех, оставь обман, оставь лицемерие, оставь беззаконие. Начни жить по моим словам. Оставь твои все мысли, умные голова и такие умные свои 3 пути прошлые. Оставь твои эти все заумные идеи. Полагайся на мне. Я буду направлять тебя. Ты просто живи по моему слову. Все. Оставь остальное. Это, конечно, не то, что делают это Белая братство или эти секты, что оставь жену, оставь дом, оставь продай квартиру и так далее. Не. Мы имеем в виду, что оставь грех, оставь прошлой жизни, оставь прошлые пути. Оставь твою мудрость мирскую. Начни полагаться на Божью премудрость. И он говорит: я покажу, я произведу тебе великий народ. И сначала он говорит: я покажу тебе землю. Hello, есть земля, куда Господь нас ведет. 1 стих там говорит: землю, которую я тебе укажу. Есть земля, которую Господь указывает нам идти. То, что ты вышел и пришел в церковь, и начинаешь служить Господу, это не финал. Бог ведет нас в землю. Есть земля обетования, которая ждет нас с вами. Hello, земля обетования не только на небо. Да, если мы будем служить Ему праведно здесь на земле, слава Богу, мы наследуем Царство Небесное. Это самое важное. Но до Царства Небесного мы должны жить здесь на земле. Мы здесь должны принести благословение людям. Здесь на земле мы должны работать. Здесь на земле мы должны спасать других людей, неверующих, родственников, коллегов и так далее. Поэтому жизнь наша начинается здесь на земле, не только на небе. Поэтому он говорит: здесь на земле иди, я тебе покажу лучшую землю, которую я тебе укажу. Вот что Бог делает с нами сейчас.
Этими проповедями, этими откровениями Он указывает нам на путь, куда нам идти. И Он говорит нам: я доведу тебя до земли обетованной, где будет течь мед и молоко. Друзья, есть у тебя и у меня земля обетованная в этой жизни. У каждого из нас есть земля обетования. Там, где будет твое процветание, там, где твое возвеличение будет, там, где будет твой успех, там, где ты состоишься как человек, там, где твой мир наступит, там, где будет твоя гармония, там, где будет твое обеспечение. Но ты должен идти за его указанием. Это то же самое, как я. Когда Бог меня призвал, я был никто и ничто. Я никогда не знал, что я могу быть, где я сейчас нахожусь. Сейчас я нахожусь в земле обетованной. Потому что я вошел в свое призвание. У вас есть призвание, у вас есть цель, которую Бог ставит перед вашей жизнью. Даже если вам 80 лет, есть лучшая цель в жизни, вы можете еще состояться. Григорьевна пришла ко мне, знаете, она пришла, ей было 60 лет, это самое пошло, и она уже думает, что все уже закончилось. Муж ушел, дети разъехали, она уклонилась от оккультизма. Сейчас она директор библейской школы. Она поднимает воинов, молитвенников. Она начала жить после 60. И Бог только что начала ее использовать. Вам надо попасть в ее библейскую школу. Вы поймете, о чем мы говорим. Почему? Потому что она нашла Господа и последовала за этим указанием. Бог указывает каждому из вас: есть земля обетованная, которая ждет тебя. Есть будущее, которое ждет тебя. Есть возвещение, которое ждет тебя. Не согласись с сегодняшней ситуацией. Не согласись с сегодняшним обстоятельством. Сегодня это временно в твоей жизни. Ты должен идти вперед. Есть будущее, которое я тебе указываю. Вот почему у нас был проповедь целый месяц, прошлый месяц. Январь. Если вас не было в январе, купите все проповеди. Что найдите видение, это было месяц видения. Найдите свое видение в жизни. Есть точка, будущая точка, которую Господь ведет вас. Есть цель впереди, которую Господь имеет для вас. Есть призвание для вас. У каждого человека есть призвание. Бог призвал вас для величия. Бог призвал вас для чего-то. У каждого из нас есть призвание, друзья. И это призвание, то, что стоит впереди, называется земля обетования. Но ты не сможешь попасть туда без того, что ты следуешь очень четко и очень скрупулезно за Божьим указанием. Только Его Слово доведет тебя до твоей земли обетования. Только Его Слово доведет до тебя до того места в твоей жизни, где будет течь мед и молоко. Только когда ты будешь следовать за Его Словом. Сестра София, она всегда говорила, что она думала, что я уже нету ничего в жизни, я уже потеряла все. Сейчас она цветет, как пальма на Ливане. Посмотрите на всех наших пасторей, как они пришли сюда к нам. Пастор Ольга говорила, она пришла сюда, у нее муж, она говорит, муж пил, я уже хотела закончить жизнь в самоубийство, не знаю, куда деться. Сейчас она пастор, она делала объявление и делала по поводу Березники, кто живет на Березниках, чтобы подошли к ней. Пастор Галя, она позвонила в церковь, сначала сказала, я умираю, помогите мне. Она сейчас пастор, к ней ученый ходит в церковь. У вас есть земля обетованная, которую Господь наметит для вас. Бог наметит для вас земля. Брат говорит, что я упал до бизнесмен. Он говорит, у меня я дошел до нуля вообще. У меня ничего не было, но я ходил в церковь. Я слушал эти проповеди, я исполнял эти слова. И он говорит, теперь Бог мне дал бизнес, фирму. Я заработал деньги, теперь я принесу все свои пожертвования. Первый пожертвование на церковь. Он говорит, Бог меня поднял. Что это такое? Потому что Бог, если Он уже призвал вас, то Он призвал вас для благословения. Если Он уже вас нашел, будьте уверены об этом. Есть точка, есть земля, которая ждет вас. Земля обетования. Вам дойти туда только надо
по указанию Его, по слову Его. Он говорит: смотрите на скалу, откуда я вас исчез. Смотрите на глубину, откуда я вас вывел. Смотрите на Авраама, Бог Отца вашего. То, что я сделал с ним, я сделаю с вами. Поверьте мне, у меня будущее для вас, как у Авраама. Поверьте мне, у меня для вас есть земля обетованная, как для Авраама я приготовил. Поверьте мне, есть земля, где вы достигнете в вашей жизни, и вам покажется, что у вас только течет мед. Что вы дойдете до такого состояния в вашей жизни, что вам покажется, что у вас только течет молоко. Это Божье обетование для всех, кого Он призвал. Потому что кого Он призвал, того Он предопределил. Кого Он предопределил, того Он прославит. Он вас хочет прославить. Бог хочет прославить тебя. Бог хочет прославить тебя. Бог, Он хочет прославить тебя. И Он прославит. И Он прославит. И Он прославит. И Он прославит. Он прославит тебя. Он прославит вас, друзья. Подготовьтесь для славы. Подготовьтесь для славы. Измените старую шкуру. Измените старую одежду. Измените старые штампы. Измените старые менталитеты. Измените старые мышления. Измените старые, я не знаю, неудачи и так далее. Подготовьтесь для славы. Что Авраам делал? Первое, что тебя приведет к славе, до славы, послушание голосу Божьему. Послушание. У Авраама было послушание. Причем в таких тяжелых ситуациях. Но он послушался. Он не знал, куда идти. Он послушался. Он не знал, кто ему говорит. Правда ли Бог говорит, или он еще не проверил Бога. Он послушался. Потому что 4 стих написано: и пошел Авраам, как сказал ему Господь. Это Бытие 12:4. Он пошел, как Бог ему сказал. И с ним пошел Лот. Авраам был 75 лет, когда вышел из Харама. Вам нужно послушание, чтобы быть с Богом и дойти до вашей земли обетованной. Второе, что у Авраама было. У Авраама было посвящение. Первое было послушание, второе посвящение. Я так смотрю на многих людей сейчас. Бытие 22 глава. Я смотрю на многих людей в церкви нашей, которые с самого начала были такие работяга, верные люди, служили так хорошо. А потом где-то какие-то искушения, где-то какие-то испытания, и все. Они отпали. Они вот, сейчас дойдут до своего места благословения. Вот. Прорыв придет. Они споткнулись, нету посвящения, огорчались, обиделись на пастора. Пастор уже не тот, лидер уже не тот, церковь уже не та. И они отпали старую, перешли куда-то. И они так на уровне, все, кто перешел из нашей церкви, какую-то церковь, то уровень, на который они ушли отсюда, никто из них, я никого не знаю, кто поднялся выше этого уровня. Все они остались там же, где они были. Не выше, только ниже они опускались. А потом через какие-то 3 года или 5 лет они возвращаются. Теперь им приходится с нуля начинать все. А люди, которые пришли после них, те уже стали здесь и лидерами, и пасторами, и с кем угодно. Посвящение Богу. Посвящение, которые говорят: я живу для царства. Посвящение Богу. Посвящение, которые говорят: я живу для царства. Я живу для этой цели. Я призван Господом. И написано: ищите прежде царство Божие и правды Его. Ищите прежде. Ваша жизнь должна быть посвящена. Искание прежде царства Божие. Если что-нибудь заменит это, вы потеряли свое посвящение. Ищите прежде. Это должно быть ваше посвящение. Когда мы зарабатываем деньги, мы даем пожертвования, мы делаем это ради царства. Когда Бог меня благословляет и даем мне зарабатывать $1000,
Я это не просто ради меня, но я это делал ради царства. Когда я иду на работу, моя жизнь полностью посвящена царству Божьему. Либо я бизнесмен, либо я рабочий, либо я малер, либо я технолог, либо я, комбианибл, столер. Моя жизнь посвящена царству. Все, что я делаю, имеет одну цель, чтобы царство Божье распространилось. Посвящение Богу должно быть на первом месте вашей жизни. Вы должны стать посвященным царству. Только тогда все остальное приложится вам. Матфея 6:33. Только когда вы поставили себе цель жить ради Царства Божьего, только когда вы поставили перед себя цель искать Царство Божье во всем, искать Его правды, искать возвеличение Его Царства, искать распространение Его правды, только после того Бог делает так, чтобы все остальное пришли к вам. Чтобы все благословения пришло к вам. Это царство притягивает к себе благословение. Мы не ищем ни эти вещи, ни деньги, мы ищем царство. А царство уже притягивает к себе деньги и слава и так далее. Прославляется только человек, который посвящен делу царства. Как это мы видели в жизни Авраама. Бог ему сказал: возьми своего ребенка. Бог его хотел испытать, насколько он посвящен ему. У него ребенок родился, когда ему было 100 лет, да? 90? 100 лет. Представляете себе? И Бог ему говорит: возьми этого ребенка. Это Бытие, 22 глава. Возьми этого ребенка и принеси в жертву мне. Убей твоего ребенка. Как это так? Бог? Я не думал, что ты любовь. Нет, это не Бог не сказал. Мы сказали, мы с вами бы сказали, это не Бог не сказал. Бог же есть любовь. Как он говорит, что убей своего ребенка. Но Бог хотел его испытать. Бог, конечно, бы никогда это не допустил. И он говорит: Господь, я знаю, что это ты говорил. Если ты мне скажешь отдать тебе все, а Бог ему уже испытывал так. Он был готов отдать все Господу. Но Бог хотел знать: хорошо, что ты готов отдать все. Отдать деньги, отдать положение, отдать мне свое имение, отдать мне все, что ты заработал. Но это ладно. Но сможешь ли ты отдать мне своего единственного ребенка? Бог хотел в этом самом тяжелом его испытать. Так что проверьте свое сердце. Докуда может идти ваше посвящение к Богу? Докуда, до какой степени? Да ты скажешь: Господь, я вот это не могу делать. Alors поймите, только человек, который готов все отдать ради Бога, приобретает все. Напишите это себе. Потому что только тот, кто готов отдать все ради Него, приобретает все, потому что все от Него. А человек, который не готов отдать все за Него, теряет все. Вам нужно это заметить. И когда Авраам сказал: все, этот ребенок вообще-то, что я имею, что не от тебя? Все, что я имею, от тебя. Если бы ты мне не дал этого ребенка, эту жену, я бы их не имел. Поэтому, если они нужны тебе, возьми. И когда Авраам это сделал, 22 глава, посмотрите, что Бог ему сказал. С 11 стиха, 10 стиха. И простер Авраам руку свою, и взял нож, чтобы заколоть сына своего. Но ангел Господень возвал к нему с неба и сказал: Авраам, Авраам. Он сказал: вот я. Ангел сказал: не поднимай руки твоей на отрока, и не делай над ним ничего, ибо теперь я знаю, что боишься ты Бога, и не пожалел сына твоего, единственного твоего для меня. Алло. Есть ли что-то, что ты жалеешь для Господа? Это есть проверка посвящения. Как мне проверить, насколько я посвящен Господу? Есть ли что-то, что я еще жалею дать Богу? Допустим, Бог говорит: надо прийти в церковь в воскресенье. А я говорю: ну, Господь, только не в воскресенье.
Надо заехать, или надо давать десятину, или на чего-то, или на пожертвование, или... Только не эта сумма. Есть ли что-то, что ты жалеешь еще ради Господа? Бог это не соберет, но отношение сердца важно Ему. Готовность отдать все Ему, вот это то, что определяет твое посвящение. Надо набирать группу 12. О, только не это, Господь, не. Только пока я буду тебе служить Господу, только пока мне удобно. Только как мне устраивает. Это значит, нету посвящения. Чтобы получить благословение Авраама, надо иметь посвящение Авраама. Но когда он был готов дать этого ребенка, Бог сказал ему: стоп, я не собираю ребенка. Сохрани твоего ребенка, не подними твою руку на него, но за то, что ты готов это сделать. Посмотрите, что Бог ему сказал. 16 стих. И сказал: мною клянусь, говорит Господь, что так как ты сделал сие дело, и не пожалел. Заметьте себе это слово. Есть что-то, что ты жалеешь для Господа дать. Есть что-то, что тебе еще тяжело дать. Не пожалел сына твоего, единственного твоего. Только когда мы дойдем до того места, когда мы сможем сказать Господу: все, я не удерживаю ничего больше от тебя. Я не хочу жалеть ничего от тебе. Все, что ты хочешь, я тебе даю. Когда наше посвящение доходит до такого уровня, посмотрите, что Бог ему сказал. 17 стих. То я благословлю тебя. И умножу тебя. Семя твое, как звезды небесные, и как песок на берегу моря. И обладает семя твое городами врагов своих. Это вечное благословение, которое перейдет на твоих потомков, если ты дошел до уровня посвящения для Бога. Бог говорит, что я клянусь мною. Посвящение это то, что приводит Бога в состояние того, что он клянется самим собой, что ты не пропустишь твое благословение. Представляете себе, чтобы Бог дошел до такого, что он клянется самим собой, сделать человека великим, значит, он что-то увидел. Он увидел однозначно. Алло, пускай Бог увидит ваше посвящение, которое сделает ему кляниться собою, что вы и ваш род будет почему до сих пор из-за посвящения Авраама до сих пор евреи остаются самый благословенный народ, который есть на свете. Поэтому Гитлер разозлился на них. Потому что Гитлер хотел, чтобы немцы были самыми великими. А он видит, что евреи сами все равно куда ни крути, они сами благословенные. И он говорит: надо их уничтожить. Потому что пока ты не уничтожишь евреи, немцы не будут вечны. Где бы евреи не были, в рабу или в рабстве, они все равно будут самые великие. Это не потому что они такие, но потому что Авраам был посвящен. Твое посвящение влияет на твою судьбу. Твое посвящение влияет на судьбу твоих детей. Твое посвящение влияет на судьбу детей твоих детей. Почему же тогда нам не вложить это дело? Почему тогда не вложить свою жизнь в дело Божие, чтобы безопасить себя и безопасить своих детей? Я, допустим, знаю, что мои дети никогда не будут наркоманами, никогда не будут проститутками. Сколько этот мир не существовало. Пускай будет еще миллиард существовать, наш род будет всегда благородным, благодаря тому, что я делаю сегодня. Мои люди, мои дети, мои внуки, правнуки всегда будут великими на земле. Куда ни крути. Благодаря мое посвящение. Потому что он благословляет родов их до 20 родов. И вещи. Те, которые возлюбили его и послушались ему. Третье, что делал Авраам.
который привлекло на нем на него благословение. Авраам, во-первых, он был послушен. Во-вторых, он посвятил себя Господу и царству. В-третьих, он ходил в вере. Он верил Богу. Евреям, 11 глава, Евреям 11. Евреям 11, 8 по 10 стихи. 8 по 10 стихи. Вам надо все, что Бог обещает человеку, друзья, только через веру мы можем это получить. Допустим, Бог ему это сказал: иди в страну, куда я тебя поведу. Если бы он не поверил, он бы не пошел. Он говорит: я тебе укажу, а он не видит ничего. Слушайте сюда. Вера есть уверенность в невидимом. В чем вам нужно верить? Послушайте сюда. Вам надо верить, что у Бога есть земля обетованная для меня. Есть величие для меня. Есть восхищение для меня. Есть успех для меня. Я состоюсь в жизни, потому что Бог мне обещал. Он так сказал, что Он меня призвал, как Авраама. Что Он меня благословил, как Авраама. Что Он меня размножил, как Он размножил Авраам. Я верю Ему. У меня вот, я вижу. Оно не видно, но я вижу его, что Бог готовит для меня это место достоинства, это место величия. Я дойду до этого места. Это есть вера. То, что делал Авраам, он пошел по Божьему указанию, будучи уверен, что он состоится. Что то, что Бог сказал, Бог сделает. Вот почему я вам сказал, друзья, вам надо делать, написать где-то свое призвание в жизни. Какое у вас призвание? Во что вы верите? Что вы думаете, Бог призывает вас делать? Есть некоторые уже нашли свое призвание, слава Богу, музыканты, певцы, они уже знают, что это мое призвание. Вы идите по этому призванию, прославляйте Господу в этом призвании, посвящайте себя Господу в этом призвании. Мои бизнесмены, некоторые уже знают, что мы будем спонсировать Евангелие. Если это есть ваше призвание, посвящайте себя этому все. Потому что пока вы не найдете свое призвание, куда Бог вас ведет, что это мое будущее, вот то, что меня ждет завтра, вы будете теряться постоянно в жизни. Вам некуда идти. Поэтому, когда мы приходим в церковь, мы ищем прежде всего, какое мое призвание, какое мое предназначение, какое мое призвание в этой жизни. Когда вы уже нашли свое призвание, точку, куда вы идете, ваша земля обетования, тогда 50% вы уже состоялись. Это уже дело времени, чтобы достичь это место. Все. Просто следовать за его указанием. Евреям, посмотрим, как он был верой. Но это верой вы должны верить, что я буду таким образом. Когда мне было 19 лет, Бог мне показал сон и видение. Я вижу толпы народу, тысячи людей, белых. И я вижу, я проповедую и молюсь. Я не мог поверить в это умственно, но в душе я знал, что раз это Бог показал, это будет. Даже если у тебя сомнения в голове, вера сердца опережает и превосходит, чем сомнения в голове. Все равно двигайся в это направление. Все равно ищи Бога дальше. И то, что уже показано тебе. И благодаря тому, что я всегда видел это. Что Бог мне это сказал, я это знаю. И не надо вам видеть сон. Не надо вам видеть голос. Не надо слушать голос. Не надо. Просто вы должны знать внутри. Бог вам это откроет через Библию. Он подтвердит через слово, через кого-то. Вы знаете, что вы призваны для чего-то. И смотрите на это должна быть ваша точка. И вы стремитесь уже к этому. Посмотрите, как Авраам жил по вере. Ибо праведным верою жить будет. Если вы не живете по вере, то есть жить, ориентируясь на то, что вы не видите еще, то, что будет завтра. Именно верой мы можем жить. Кто не живет по вере, тот перестал жить. Если вы не живете по вере, вы уже не живете. Вы уже начали гнить. Или как это? Гнить. Когда вера нету на то, что будет, вы начинаете, вы перестаете жить. Вы начинаете гнить. Не дай Бог вам гнить. Римлянам
11 10 atestihi. Veroju Avraham pavinovausa prizvaniu. Itiv stranu которую имел получив наследие. Hello. Есть наследие для вас. Есть земля, страна, земля обетования, которую Бог приготовил для вас. Верою вы должны идти к этому. Если Бог сказал, что ты будешь мэром однажды, верою следи за этим. Если Бог говорит, что ты будешь президентом однажды, верою иди за это. Видь это перед собой. Видь это как твоя земля, куда ты идешь. Если Бог говорит, что ты будешь проповедником однажды, видь это как твое призвание. Иди к этому. Это верою Авраам повиновался призванию идти в страну, которую имел получив наследие. Алло, Бог таким же образом, как Аврааму, уже приготовил каждому из вас землю, которую Он хочет дать вам наследие. У вас есть наследство Бога, которое ждет вас. Но пока не будет послушания, посвящения и вера, вы просто не дойдете. Эта проповедь сегодня настолько важная. Вам не нужно, вам не стоит. Вам надо купить и слушать от 100 раз. Четверг и сегодня. Бог хочет поставить вас во славе, сделать вас в сосуде славы. Потому что только когда вы дойдете до Его наследия для вас, тогда вы сможете прославить Его. А Бог желает, чтобы вы прославили Его. Но вы прославьте Его только когда вы дойдете до этого места, куда Он ведет вас. Он сначала должен прославить вас, а потом вы прославьте Его. Вы понимаете, о чем речь? И пошел, не зная, куда идет. Может быть, вы то же самое, вы еще не знаете, как это будет, что будет, но вы знаете, что Бог сказал, что Он сделает вас такими, и так и идете за Ним. Я знаю, что раз Бог сказал, будет. 9 стих. Верою обитал он на земле обетованной, как на чужой, и жил в шатрах с Исаком и Яковом, со наследником того же обетования. Ибо он ожидал города, имеющего основание, которого художник и строитель Бог. Художник и строитель твоей судьбы – это Бог. Так что полагайся на Него и знай и будь уверен, что ты будешь, ты наследуешь этот дом, это наследство, которое Он дает тебе. Аминь. Давайте вернемся к Бытие. Посмотрим, Бог это сделал для Него или нет. 24 глава Бытие. 24 глава. 24 глава, 21 стих. Авраам был уже стар и в летах преклонных. Господь благословил Авраам всем. Когда он уже стал пожилым, Бог исполнил его обетование. Бог благословил Авраам всем. Это и здоровьем, и миром, и покоем, и наследством, и материальным богатством, и детьми, и всем. Это будет твоя биография. Так закончится твоя биография во имя Иисуса. Но до того, что делал Авраам, послушен Богу, послушался. Что он сделал еще? Был посвящен, допредельно посвящен Богу. И третий, верою ходил и служил Господу. И что Бог собирается делать для вас? Исайя 51. Откуда мы начали? Исайя 51. Второй, третий стихи. Сейчас вы идите сюда. Посмотрите на Авраама, отца вашего, и на Сару, родившую вас, ибо я призвал его одного. Вы слушайте, одного он призвал его, а конец написано, он имел все. Он был благословлен всем. Я есть доказательство этого. Посмотрите на меня. Я приехал в Советский Союз, мне было 19 лет. Я был верующий всего лишь 6 месяцев. У меня было сумасшедшее давление, чтобы жить как все. Сумасшедшее давление, чтобы упасть в грех.
No pered Bogom, ya zejausa, yon pamovne. Ya prehev na Ukrainu, mi adaje nebela $10. No ya email adno same glavne, abetovadi. Slova Bože. Через 5 лет, 6 лет, вы видите, что Бог сделал. Причем я не имел связи ни за рубежом, ни дома, потому что дома я уже уехал 14 лет назад, а думал, что я уже отпал от Бога давно. Я сам, без копейки за рубежа. Это сейчас нам теперь все уже предлагают себе. Я был один с ним. Это не потому, что я особенный. Это просто потому, что все, кого он призвал, у них одна судьба. Чтобы он призвал, чтобы благословил, он призвал, чтобы размножал. У тебя одна судьба. Размножение, благословение и размножение. Скажи кому-то. Послушайте внимательно, 2-3 стих. Посмотрите на Авраама, отца вашего, из Насару, родившую вас, ибо я призвал его одного, и благословил его, и размножал его. Но я вам скажу, при этом Авраам был несовершенным человеком. У него была куча ошибок. Авраам падал много раз. То есть, вы знаете, Авраам падал? Он падал, он даже пошел в Египет. Он падал, он даже сорвал, что его жена это не его жена, это его сестра. Он падал, он много чего делал неправильно. Но у него, ты не отнимешь от него эти 3 вещи. Он был посвящен Богу, он падал, но он вставал. Он сделал все, что Бог просил. Он был послушен Богу, он падал, но он вставал, он шел за послушание. И он веровал Богу. Поэтому, несмотря на то, что ты еще не совершенный сегодня, самое главное, у тебя должно быть посвящение. Стремление угодить Богу. Послушание Ему. И верою, что то, что Он тебе обещал, Он сделает. И что Бог говорит нам. Я раз, 2 стих, 3 стих. Так, как это было с Авраамом, так Господь утешит Сион. Что такое Сион? Это мы. Бог говорит, что таким образом, что я сделал с Авраамом, то же самое сделал с тобою. Я утешу тебя. Утешит все развалины его. Может быть, у вас в жизни какие-то развалины сегодня. Во имя Господа. И от имени Его. И как Его служитель и пророк. Я говорю вам, Слово Божье. Бог утешит все развалины ваши. И вы забудьте, что у вас когда-то были развалины эти. Вы не останетесь в этих развалинах во имя Иисуса. Вы подниметесь развалины. О, вы поднимете из руин. Господь устроит ваши руины. Он восстановит ваши развалины. Это наша судьба. Это качество нашего призвания. Он утешит нас. Господь утешит Сион. Утешит все развалины его. И сделает пустыни его, как рай. Всякое место твоей жизни, всякое направление твоей жизни, которое кажется тебе сегодня как пустыня, стань на это слово. Бог говорит, я сделаю раем. Обращайся к твоей пустыне и скажи мне, Иисуса, вот ты пустыня. Бог говорит, что ты станешь раем. Я повелеваю тебе, изменись и стань раем. Верою я это получаю. Я превращаю тебя в рай. Я обращаюсь к этим развалинам моей жизни. Я повелеваю вас изменяться именем Иисуса. И станьте утешенным. Станьте построенным. Все руины моей жизни. Верою в Бога я беру мое обетование. Божье обетование говорит, Бог утешит меня. Мои развалины уйдут. Мои руины уйдут. Поэтому именем Иисуса покиньте меня. Пускай утешение приходит на ваше место. Пускай рай приходит на ваше место. Вместо пустыни Бог сделает рай. Вместо степ Бог сделает ваш степ сад Господа.
и радость, и веселье будет в нем. Вот ваша судьба. Не к плачи и скорбь. Нет, радость и веселье. Вот ваша участь. О, не сожаление и горечи. Нет, радость и веселье. Поэтому обращайся к твоему печали, обращайся к твоей недуге, обращайся к твоему проблеме и говори, Бог говорит, что вам не будет только веселье и радость. Я повелеваю вам, уйдите прочь, я постановляю радость, я постановляю веселье, и чтобы степь моя стала как сад Господа. Благословение, славословие и песнопение. Вот моя судьба. Давайте прокроем наши глаза, преклоним нашу голову. Все, сестра София, возьмите, все, я опаздываю. Аллилуйя. Давайте преклоним нашу голову. И мы будем сейчас молиться перед Богом. И так как Авраам, который был посвященным, послушным и ходил в вере, мы будем просить, чтобы это помазание. Мы есть духовные дети Авраама. Мы есть наследники его обетований. И Бог имеет это то же самое для нас. И давайте мы будем призывать это в нашу жизнь. О, Господь, мы благодарим Тебя, что Ты нас предузнал. Ты предопределил, Господь. И Ты хочешь прославить нас. Отец, но мы знаем, что так как Авраам, он был послушен Тебе, Господь. Он был посвящен Тебе. И он ходил верою, Господь. Это помазание, это благословение. Да, почиет на нас, Отец. Вот мы Твои дети. Мы наследники Авраама. Мы наследники Твоих обетований. Мы берем это сейчас, Отец. Мы берем это. Мы будем послушны Тебе, Господи. Что Ты будешь говорить, что Ты будешь повелевать, Господь, то и будем мы делать сегодня. Господь, мы посвящаем себя еще раз Тебе, дух, душу и тело, ибо не мы живем, но уже Твой Сын, Господь Иисус, живет в нас. Мы посвящаем себя Тебе, и нету никакого руководства человеческого, нету никаких человеческих мыслей, но пусть Твое водительство Духа, оно придет в нашу жизнь, чтобы это послушание, оно было высвобождено, Господь, чтобы мы ходили в Твоей свободе, мы ходили в Твоей силе, мы ходили в Твоем благословении. И, Отец, мы также есть дети веры, потому что праведный верою жить будет. Отец, мы хотим, чтобы сегодня этот дар веры, он еще больше возрастал в нас, Господь, чтобы Ты, начальник и совершитель веры, совершил-то в нас до конца. Мы хотим ходить верою. Помоги нам в этом, Отец. Помоги, Ты видишь, у кого не достает веры. Ты сказал, да просит, да просит, да просит, да просит, и дано будет ему. Отец, и мы просим Тебя, укореняй нас, усиливай эту веру, Господь. Пусть она возрастает во имя Иисуса Христа. И мы хотим, Господь, взять эти благословения. И мы повелеваем сейчас всяким обстоятельствам, всяким невозможностям уступить место благословением Божьим. Мы берем свое благословение, мы просто берем его сейчас, потому что Ты сказал, что кого Ты предузнал и предопределил, то тех Ты прославишь. Пусть будет явлена слава Твоя в нашей жизни, чтобы мы были свидетелями Твоей славы. Не просто знать о славе, Господь, но чтобы мы были прославлены в наших жизнях, и чтобы эта слава, она проистекла, Отец, чтобы она проистекла в этот мир. Мы берем эту славу не для своей славы, но для Твоей славы, чтобы не себя прославить, Господь, но Тебя прославить, чтобы свидетельство нашей славы стало, Господь, источником жизни для других людей. И мы благодарим Тебя, потому что верен обещавший, и то, что Ты начал, Отец, Ты совершишь до конца. Спасибо Тебе, Господь. Воздайте Ему славу и поблагодарите Его, потому что Он слышал молитву.